Внимательно смотри на центр экрана и не отводи свой взгляд. Ни в коем случае не отвлекайся. Чтобы иллюзия точно сработала, 2 раза нажми на центр экрана и подпишись на меня. Я серьезно, 2 раза на центр экрана и подпишись, иначе ничего не сработает. Подойди к своему зеркалу, но не отводи свой взгляд от экрана. На счет 3, как я начну считать, посмотри на свое зеркало и себе в глаза. Возможно, твое лицо искривится и цвет глаз поменяется. 1, 2, 3. А теперь посмотри себе в глаза.